Покажу вам интересный узелок, очень простой, называется пиратский узел. Его использовали, видно, наши кровожадные. Те, те кровожадные пираты. Вяжется вот, так, вот таким образом. Берем петельку вокруг опоры, в нее вставляем вот верхнюю веревку, подтягиваем, подтягиваем, делаем плотненько. Потом вторую веревку. Вот нижнюю вставляем в эту же самую петельку. После чего затягиваем. Все, узел готов. Мощный, крепкий узел. Развязывается одним движением. Потянули за, Берегу, за веревку. Узел развязался. Показываю еще раз. Петельку пробрасываем вокруг опоры стараемся, чтобы плотно все легло. Туда протягиваем верхнюю веревку и стягиваем. Желательно, чтобы эти вот веревочки были поплотнее. После этого, как у нас появилась петля, в нее вставляем нижнюю веревку и тоже стягиваем. Все, узел готов. Ну а в жизни вяжется довольно быстро забросили раз два рывок узел готов не очень плотный веревка раз два все узел готов Желаю вам никогда не встречаться с пиратами. Но узелок оставлю на память вам.